Друзья мои, всем привет! Вы на моем канале Шалей Розы в горах Италии. Я сегодня ездила, закупки делала. Основательные такие, знаете. Ну вот, хотела показать, что я купила. Список, представьте себе, вот такая простынь, вот такая простынь. В общем, на 96 евро делала закупки. Хотела, цены растут. Грибы отдыхают, растут невероятной скоростью. Хотела показать, что я купила. Вот на эту сумму, представьте себе, как бы вы скупились в том месте, где живете вы. Как бы вот для сравнения всегда интересно, на какую сумму, сколько товаров, сколько продуктов получается. Ну что, поехали. И начнем мы сегодня, я хочу начать вот с вот этих вот напитков. У меня в моем баре уже ничего не осталось. Вот просто ничего не осталось. Из всех напитков, которые у меня были, крепкие. Вот единственное, что у меня осталось, граппа. Вот столечко. Это дорогая граппа итальянская. Ну, граппа, кто не знает, это типа, ну, типа виски, бренди, водка. Ну, самый крепкий напиток, а по большому счету самогон. Знаете, если так. Его делают из виноградных косточек. В общем, так. Вот это все, что у меня осталось. И мне необходимо, надо докупить немного спиртного, все-таки праздники, Рождество, Новый год, как-то вот, и вообще, как бы бар пополнить. Вот я и решила начать с вот таких вот напитков. Это ром и амаро лукано на травах. Такой типа бальзам, настойка на травах. Вот такое крепкое, все это 40-градусное. Так, идем дальше. У меня, конечно, сегодня сумки огромные. Как бы его развернуть так телефон. Так. Шпинач. 90 евро 29. Надо ближе сюда. Кстати, посмотрите, какой у меня натюрмортчик красивый. Пока я его сейчас не заставила продуктами. Гранатовые эти веточки с гранатом. Шпинат. У меня такие две огромные сумки сегодня получились. Прямо огромнейшие. Так, идем дальше. По зелени. Морковка. Морковка евро 69 килограмм. Значит, вот такие вот у меня, я взяла 3 штуки, это вот ньокки. Это ньокки у меня идут с тартуфа. Тартуфа по-русски. Ой, а как это называется, тот гриб, который в земле растет, что собаки его ищут? Тартуфа. Ну, не вспомню. Может, вы догадались. Так, ладно. Значит, вот это стоит евро 79. Труфели. Во, вспомню. Представляете, осенило. Труфели, вот, труфеля. Так. Орешки. Вот, друзья мои, что я хочу сказать. Орешки — это незаменимое дело.
Вот так, когда есть они дома, кинешься другой раз, кушать хочется, там что-то быстро нету времени, раз там жменьку какую-то на работу, очень удобно. Это вот орехи дорогие, 2,99, 2,79, каждая упаковочка. Вот, ну, они здесь вот, видите, такие микс, тут разные идут. Здесь идет и с изюмом, и с миртилом. Ой, друзья мои, у меня сегодня тяжелый день с памятью, напряженка. Ладно, с сухофруктами, скажем, туда тоже можно. Орешки разные, вот эти вот самые, все это микс идут. Ну, цена приблизительно вот такая, до 3 евро. А пачечки-то маленькие, они небольшие, сколько тут, 200 грамм, 200 грамм. 200 грамм, 200-граммовые. Ну, вот разные орехи, да? Так, это всегда хорошо иметь дома. Перекус отличный. Так, идем дальше. Сыр Эмменталь. Евро 99. Вот такой сыр Бре. Евро 49. Это не мне. Это моим песиком маленьким. Взяла такое патэ, мясо такое вот сделанное, как тушеночка, только нежное-нежное сделано. 65 чинтезимо, вот такая пачечка. Так, это мне. Это стоит евро 89. Две вот такие штучки. Подорожало все. Значит, вот эта тыковка 99 чинтезимов килограмм. Ну, наверное, кило 400, кило 500, где-то так вот выходит. Баночка пива, евро 29 одна. Это опять же собачья, но это вот такая баночка побольше, 95 чинтезимов. Почти в 2 раза все подорожало. Ой, второе у меня идет мясо. Это идет телятина. 3,99, но это была по скидке. Обычно это стоит дороже, около 5 евро. Ой, очки надо. А без очков не вижу, хотела вес сказать. Вес 400 грамм. 3,99, ну 4 евро, скажем, да? Это у нас идет... Хотела посмотреть, сколько килограмм идет ценой. Не написано. Нет. До 8 числа срок годности, потому они его быстренько. Сегодня 2. Ну, еще, собственно, не очень, так, чтобы сказать, время позволяет. Так, дальше. Скотекс салфетки. Около 2 евро, точно не помню. Я их редко беру, и евро 69 они, по-моему, стоят. Так, это у меня идет бекон. Бекон тоже что-то евро 45. Это вот тыква, это такая евро 99, уже вот этот один такой вот. Я на тыкву подсела. Сейчас же зима. Сейчас пойду супы варить. Велютатовые вот эти вот кремоподобные. Вкусные они такие, их обожаю. Тем более с этими орешками, там, ой, с сухариками. Вкусно. Так, девочки. 2 пачки хлопья авена овсяные. Дешевые, 65 чинтезимов. Так, это вот опять же вот эти вот нёки.
Это у меня идет с горгонзолой, с сыром. Вот такие вот, видите, они как типа галушки, да, варенички, или как их назвать. Они такие круглые, внутри с начинкой. Это с грибами. Евро 79 все это стоит, каждая упаковочка. Те предыдущие и эти. Так, это хлебушек. Хлебушек, я не знаю, сколько он здесь, эта буханка вытянула, насколько она у меня вытянула. Она у нас по весу идет, килограмм, евро 79. Ну, здесь полкилограмма, наверное, весом. Так, это у меня идет, знаете, вот с красной рыбы такие, оно не целый кусочек, а такие вот, как пощипанная такими мелкими кусочками, она уже соленая, она уже порванная такие на мелкие кусочки. Вот, и здесь ее идет 150 грамм, и стоит она 2,79. Это вот на бутербродике с маслом хорошо. Так. Маргарин, сливочное масло 2,99. Маргарин 59. Это евро. Это печенье такое. Шоколад. Я его 150 лет не брала уже. А так на него посмотрела, и мне так его захотелось. Ну, думаю, как-нибудь надо взять на работу. Если на работу не взять, есть опасность съесть это все самой. Причем, если я начну, я не остановлюсь, я ее за раз должна уничтожить. Или я буду как кот ходить потом возле того места, знать, что у меня там лежит шоколадка, и не успокоюсь, пока ее не съем. Так, олива. Олива евро 99. Вот такой вот маленький, друзья мои. Это с тем, чтобы видели, сколько оливы я собрала. Но ей же срок нужно готовить. Кстати, когда я буду мариновать оливу и солить, я вам покажу обязательно, как я делаю. Значит, что здесь у меня? Сколько здесь оливы, друзья мои? Вот 2 евро, да? 2 евро. А оливы здесь всего-навсего. Так. Это калории. А где вес ее? 300 грамм. Слушайте, тут смотреть не на что, да, вот такой плоский кусок, 300 грамм. Она тяжелая, потому что с маринадом. Так что есть смысл делать самим. Все равно так, как не делаешь, вкусная такая не получается, как вина. Йогурт 2,99. Греческий литр. Так, это тоже молоко. Молоко моим щенкам, ну и себе, конечно же, там, может, какие блинчики сделать. Кстати, девочки меня просили рецепт эклера, вот этот, который я делала, большой. Я его все-таки еще один раз сделаю. Мне самой он очень понравился. Ну, слушайте, он реально вкусный. И очень просто делается. Я его еще раз сделаю, прям вот отдельно на камеру сделаю, прям вот отдельный ролик на этот эклер. И заодно напишу и подробно рецепт. Там заварной крем нужен, молоко нужно на заварной. Лук евро 69 килограмм. Кстати, молоко по евро. Там одно идет обезжиренное 95 литр, а такое более интеро цельное идет евро 5. Так, лук. Три авокадо. Авокадо евро 49 одна. Хороший, это коричневый такой вот. И зеленый сорт, да? Зеленые такие вот шкорочка. Это такая коричнево-бордовая, мягенькие, хорошие. Так, это у меня идет мортаделла. Нарезочка вот такая. Здесь ее... Сколько тут ее? 120 грамм. И стоит она евро 50, евро 56, евро 58, как-то вот так.
Вот это вот печенье у меня получается. Печенье Quattro Cereali. 4 cereali. Зерна. Ну, скажем, 4 зерна разных там. Вот. И этот, типа грубого помола такое печенье. Дешевое. Тут такие 2 упаковочки. Вот они идут. Два таких. Евро. Оно такое не очень сладкое, как отруби, да? Вот, нашла слово. Так, еще одна пачка масла. И что у меня еще было? Там стоит у меня упаковка воды минеральной. Большая. Ой, себе любимой. Новую мочалочку. Все, друзья мои, вот это вот смотреть не на что. 100 евро, да? 96 евро. По большому счету, что тут я так взяла? Ну. Так, а что-то, мне кажется, еще что-то не хватило. Какого-то сыра мне здесь не хватило. Я даже знаю, какого. Я на пиццу брала моцареллу, такой сыр. Или в машине он выпал, или же вообще потерялся, остался на этом лежать где-то там. Кстати, надо потом просмотреть эту простынь мою. Да, нету здесь, сыра нету. Так что вот так вот, друзья мои. Или он потерялся в машине, может, упал, или же прямо на прилавке где-то там исчез, потерялся. Ну, в общем, вот так вот. Такая у меня распаковочка сегодня получилась. Посмотрите, посчитайте, как это бы у вас получилось. Знаете, что я не взяла? Яйца. А у меня сейчас не несутся куры, у них период такой, когда они перо набирают. И там на одно яйцо у меня за 3-4 дня. Так испечь что-то хочется. Я же испечь-то толком не могу. А на эклер тут там яиц нужно приличное количество. 5-6 яиц нужно, да? Там же и крем еще с яйцом. В общем, вот так вот, друзья мои. Вот такие у меня закупки сегодня произошли. Сегодня, друзья мои, 3 ноября, и я впервые в этом году открываю отопительный сезон. Хочу сегодня растопить свою стуфу. В этом году я поздно это делаю, потому что обычно я где-то всегда 10-13 октября растапливаю. Сегодня не холодно, нет, сыро. Очень сыро, потому что, вот знаете, помимо дождя сильные ветра стоят. Вот просто такие ветра, которые вот... Вы не представляете, что было сегодня утром. Я утром проснулась, у меня тут все попадало. Пальмы, вывернутые вазы, земля вазы вывернутые с землей, пальмы летали мои с этих, которые в ведрах были. Арки повалило. В общем, это какой-то кошмар. Это горшки, все это летало. Ужас. Это ужас. На работе теплицы порвало. Вот пластик вот этот верх покрыт. Все поразрывало. Там, в общем, жуть была полная. Шквалистые ветра какие-то стали ужасные. Каждый год все больше и больше. В прошлом году, в этом году, последние 3-4 года, это вообще что-то невероятное. Вот, как бы температура так вот, чтобы и не очень-то низкая, а вот и за счет ветров выдувается в доме и сырость. Вот сейчас хочу растопить хотя бы... Многие уже давно топят, каменные дома уже люди месяц топят. Вот они реально уже месяц топят, начало октября. Я же вот, представьте, сегодня 3 ноября, только впервые хотела. И то я думала сделать этот аэрокондиционатор, включить, кондиционер. А потом так думаю, да нет, знаете, вот хочу тепло живое, вот люблю это живое тепло. Я обожаю период, когда топят печки. Люди не любят, для них это
это зола, это пыль, это лишний раз вот это таскать. Друзья, для меня это праздник. Я вот просто обожаю период, когда топится печка, живой огонь, когда засыпаешь, смотришь на огонь, запах этого теплого живого огня в доме. Друзья мои, это сравнение нету ни с чем. Я обожаю этот период. И он у меня связан еще с рождественскими праздниками. Это для меня вообще... Я, наверное, живу на этом свете только для того, чтобы встретить Новый год и Рождество. Друзья мои, для меня это волшебство, а не праздник. Эти дни, вот это вот зимний, вот этот вот месяц, этих вот предновогоднее настроение, атмосфера. Это я, наверное, ради этого только и живу, я, честное слово. Вот это вот, не знаю, это для меня, это состояние души моей вот только в этом. Значит, все, сейчас я топлю, а вы смотрите, как это будет. Даже вот не представляю, первый раз с прошлого года, как бы, да, и, возможно, пойдет дым. Все вот попробую, может, получится без дыма. Значит, сперва бумагу всуну в трубу, дымоход прогреть, муж меня так учил. Зажгу бумагу, протяну тут горячий воздух, чтобы прошел в трубу в дымохода и разогрел немного трубу. Потому что на улице сейчас дождь, и давление вот это вот в трубу, надо, чтобы она, холодная труба, дым пойдет в дом. Надо, чтобы прогреть трубу, я прямо аж руку засуну в камин и туда поглубже и прогрею трубу. Ну, попробуем. Пошел такой душок раскаленного железа в доме, знаете, даже не дров, а вот именно самой стуфы этой, самой гизы чугуна, запах такой вот пошел, горячего железа. Ой, ну так приятно это так приятно смотреть на огонь, друзья мои, это просто чудо.